честь празднования 25-летия республики в Малгобеке пройдет целая программа культурных мероприятий, но, пожалуй, самое значимое из них – это открытие памятника Ахмеду Катиеву, бывшему секретарю Совета Безопасности. Это человек, который внес весомый вклад в стабилизацию обстановки в регионе, был патриотом и помог не потеряться в жизни десятку молодых ребят. По мнению главы города, молодое поколение просто обязано знать его историю и брать пример. У нас памятник Бересту, который водрузил знамя победы над Рейхстагом. Ну и вот сюда мы приближаемся. Это место, где будет установлен и открытие памятника в честь Ахмеда Катиева, героя России. Сегодня вот данное место мы так спланировали, чтобы здесь сделать все-таки такую аллею славы, чтобы она получилась. Ну и начали, как город воинской славы, с Береста, ну и потихоньку переходим к своим землякам. Значит, почему решили Ахмеда памятник здесь установить? Значит, Ахмед, он является примером для всей молодежи, для не только молодежи моего поколения, для всех жителей нашей республики является примером. Сегодня его заслуги перед народом Республики Ингушетия были отмечены. Еще один подарок для города воинской славы – новый сквер. Жители этого района давно мечтали о детской площадке и автостоянке. В скором времени все это у них появится. Работники администрации приехали сюда, уделили внимание нашей проблеме. Не только парковка, во-первых, игровая зона, площадка и строительный мусор здесь лежал. Работ хоть и много, но власти города все же обещают, что к 11 июля, в день официального празднования Дня Республики, сквер будет открыт. Желаний много и хотелось задумок много, но мы хотели бы сделать такой маленький фонтанчик здесь организовать. Ну и для детей такую площадку, чтобы можно было и на коньках покататься роликовых. Вот такая работа начата здесь, это по поручению главы республики, 25-летию. Кое-какие вопросы у нас по ходу возникают работы. Это, значит, надо убрать эту газовую линию, принято решение ее пустить под землей. То есть сейчас такие технологии это все позволяет. Поэтому мы решили и по просьбе жителей этого дома решили организовать здесь такую стоянку им. В городе воинской славы высажена аллея в 150 саженцев. Уже через 10 лет этот парк будет еще одним излюбленным местом горожан. Также в скором времени в городе откроется еще и дом Сакля. По-другому это будет старинный дом, обустроенный полностью по ингушским традициям. Это место станет своего рода музеем. Все гости и жители республики в любое время смогут заходить сюда и осмотреть этот дом, немножко почувствовать себя в той атмосфере, в которой жили наши дедушки и бабушки. Основная идея автора дома-музея – сохранить и пронести сквозь поколения традиции народа. Ждать открытия недолго. Строительство обещают закончить уже этой осенью. Также глава города рассказал, что малгобекчане вместе со всей республикой будут отмечать день рождения родного края народными гуляниями. Для создания праздничного настроения администрация города подготовила развлекательную программу. К 25-летию у нас в городе, значит, мы уже открыли детский развлекательный торговый центр, открыли по улице Базоркина. Значит, помимо вот тех, что будут проводиться у нас в Магасе мероприятия, то есть в основном массовые все празднования перенесли в Магас. В Малгобеке у нас будет на центральной площади организовано такой мини-концерты для жителей, то есть гуляние, это в парке. Сегодня, ну и объявлено, чтобы все и детские лагеря, которые на территории города сегодня работают, чтобы в парк вышли, значит, бесплатные качели, бесплатная раздача мороженой 25-летию. Ну, в общем, такие скромные городские гуляния будут проходить. Значит, дальше будем стараться как-то сделать к вечеру программу такую. Это на стеле памяти город воинской славы. Тоже планируем там сделать такой вечерний небольшой концерт. Во время Второй мировой войны, не пропустив врага, Малгобекская битва решила судьбу большой страны и своей республики. Поэтому Малгобек по праву признали городом воинской славы. Без положительного исхода одной из самых важных оборонительных операций на Кавказе сегодня мы вряд ли смогли бы похвастаться расцветающей и развивающейся республикой. Индира Манкиева, Хаваш Гойгов, Новости 24.